Случилось мне как-то вечером сидеть у окна и слушать, как гудит зимний ветер. Слушала, и вот что удивительно, стала вспоминать зимние сказки. Думаю, и вам, ребята, будет интересно их послушать. Сказка братьев Гримм «Бабушка вьюга». Были у вдовы две девочки. Одна красивая да работящая, а другая некрасивая и ленивая. Но вдова ее любила больше, она была ее родная дочь. А красавица-падчерица, сколько ни трудилась, никогда доброго слова не слышала. Каждый день мачеха задавала бедняжке урок, выставляла ее с прялкой на улицу, и сидела бедная девочка у колодца, прила до тех пор, пока у нее из пальчиков кровь не закапает. Вот как-то и случилась с ней беда. Заморала она пряжу на веретене, попробовала веретено в колодце сполоснуть, наклонилась, а оно выскользнуло из рук и утонуло. Заплакала девочка, побежала к мачехе, пожаловалась на свою беду, но злая мачеха стала ее бранить и корить, а под конец сказала: «Сумела уронить, сумей и достать». Вернулась девочка к колодцу и сама не знает, что делать. И веретена жалко, и перед мачехой страшно. Взяла и прыгнула за веретеном прямо в колодец. Прыгнула и обмерла. Вот очнулась она, а кругом так хорошо. Лужок зеленеет, солнышко светит, цветы цветут. Пошла она по этому лугу и видит, стоит печь, полная хлеба, и все хлебцы кричат: «Вытащи меня, вытащи, а то я подгорю, я уже давно испекся». Девочка скорей подбежала и вытащила все хлебцы, ни одного не забыла. Пошла она дальше. Видит, стоит яблоня, а на ней полным-полно яблочек. «Потряси меня, потряси! Мои яблочки уже давно поспели!» — услыхала девочка. Тряхнула девочка яблоню, яблоки так и посыпались градом. Стряхнула она все яблоки до последнего, сложила их горкой и пошла дальше. Шла она, и дошла до какой-то избушки. Оттуда выглянула старушка, да с такими большущими зубами, что девочка испугалась и бросилась бежать. Но старушка крикнула ей вслед: «Чего испугалась, дитятка? Оставайся лучше у меня. Помоги мне по хозяйству, будешь хорошо работать, и тебе неплохо будет. Ты, главное, стели постель как следует, получше перину взбивай, чтобы пух летел, и будет тогда на всем свете снег идти. Ведь я знаешь кто? Бабушка вьюга». Старушка говорила так ласково, что девочка осмелела, вернулась и согласилась у нее остаться. Прилежно взялась она за работу и во всем старалась бабушке угодить. А уж когда она перины взбивала, пух так и летел кругом, словно снежные хлопья. И жилось ей у бабушки вьюги хорошо. Хозяйка была с ней всегда добра и приветлива, не жалела для нее ни доброго слова, ни лакомого кусочка. Долго ли, коротко ли жила девочка у бабушки вьюги, но что-то стала грустить и тосковать. Сперва она сама не знала, от чего грустит, о чем тоскует, а потом поняла. Хоть и жилось тут куда лучше, чем дома, взяла ее тоска по родной стороне. А как стало ей невтерпеж, пришла она к старушке и говорит: «Простите меня, бабушка,
Хорошо мне у вас живется, но не могу я больше тут оставаться. Стосковалась я по родному дому. Бабушка вьюга отвечает: ну что ж, дитятка, ничего худого в этом нет. А работой твоей я так довольна, что сама помогу тебе домой добраться. Взяла бабушка вьюга девочку за руку и повела. Вскоре пришли они к высоким воротам. Ворота сами собой распахнулись, а когда девочка в них вошла, вдруг хлынул на нее золотой дождь и всю ее озолотил. «Получай, что заслужила», — сказала бабушка вьюга и подала девочке веретено, то самое, которое упало когда-то в колодец. Тут ворота закрылись, и девочка оказалась в родной деревне возле своего дома. Радостно побежала она домой, а когда пробегала мимо колодца, их петушок запел: «Кукуреку, ко-ко-ко, вернулась наша золотка!» Увидели мачеха и сводная сестра, что красавица-падчерица вся в золоте, и встретили ее с почетом. Девочка рассказала обо всем, что с ней случилось, а мачеха, когда услыхала про ее счастье, позавидовала и захотела, чтобы ее родная дочь, лентяйка, тоже озолотилась. Дала она ей веретено и отправила ее к колодцу прясть, да еще научила руки себе терновником исколоть. Лентяйка намазала веретено кровью, бросила его в колодец, да и сама следом прыгнула. И она тоже оказалась на том же цветущем лугу и пошла по той же тропинке. Как подошла она к печи, хлебцы ей закричали: «Вытащи нас, вытащи, а то мы подгорим, мы давно испеклись!» Но лентяйка отвечала: «Вот еще, охота была мараться!» и пошла себе дальше. Подошла она к яблоне. Яблоня ее попросила: «Потряси меня, потряси, яблочки уже поспели». «Охота была надрываться», — отвечала лентяйка. «Еще как бы меня не зашибло». И пошла себе дальше. Пришла лентяйка к бабушке вьюге. Она нисколько ее не испугалась, ведь сестренка ей уже рассказала, что старушка не злая, и бояться ее зубов нечего. Вот стала она жить у бабушки вьюги в работницах. В первый день она еще кое-как через силу трудилась и слушалась хозяйку. Уж очень ей хотелось озолотиться. Но на другой день уже начала лениться, на третий еще пуще, даже встать вовремя не пожелала. Да и постель старушки вьюге она не стелила, не взбивала, как полагается, так, чтобы всюду пух летал. Терпела бабушка вьюга лентяйку, а потом попросила ее убраться восвояси. Та была рада радехонька. Подходит к воротам и радуется заранее: «Ну, сейчас меня золотом осыплют». Да только вместо золотого дождя вылился на нее целый котел черной-причерной смолы. «Получай, что заслужила», — сказала бабушка вьюга и захлопнула ворота. Подошла лентяйка к дому, вся-то в смоле. Петушок на колодце и запел: «Кукуреку, ко-ко-ко-ко, явилась наша чучелка». Это бы еще ничего, да говорят, смолу эту лентяйка за всю жизнь отмыть не сумела.